Vishnupadaya Gauranga Prishtaya Rupine Shishimad Bhakti Vibhutavai Padaini Tinamine Namom Vishnupadaya Gaura Prishtaya Bhutale Shimate Bhakti Pramudaya Puri Goswami Tinamine Namom Vishnupadaya Krishna Prishtaya Bhutale Shimate Bhakti Siddhanta Saraswati Tinamine Vanchakalpatarupyascha Kripa Sindhupya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Divyat Vrindarayani Kalpadrumadha Shrimat Ratnagara Sinhasanastau Shri Shirada Srila Govinda Devyau Prashtalibi Sevyamana Smarami Vrindayai Tuasi Devyai Priyayai Kishyavasya Krishna Bhakti Pradadevi Satyavatyai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Добрый день всем. Bonjour à tous. Спасибо, что пришли. Merci à vous d'être venus. Вся слава Гуру Парампаре. Toute gloire à la Guru Parampara. Сегодня мне хотелось бы рассказать о славе Шримад Бхагаватам. Aujourd'hui, j'aimerais parler des gloires du Srimad Bhagavatam И о славе Господа. et également des gloires du Seigneur suprême. О том, когда мы искренне просим Его, Он всегда нам помогает. Lorsque nous nous adressons à lui avec sincérité, il nous aide toujours. Это мы можем видеть на примере Парикшита Махараджа. Nous pouvons voir cela à travers l'exemple de Parikshit Maharaj. Все мы знаем историю Парикшита Махараджа, Nous connaissons tous son histoire, как он оскорбил мудреца, повесив ему змею на шею. et comment il a offensé un sage en lui enfilant un serpent autour du cou. И за это Шринги Риши, сын этого мудреца, он проклял Парикшита Махараджа. Et à cause de cela, le Sringirishi, le fils du sage, a maudit Parikshit Maharaj. Он проклял его, что он умрет через 7 дней. Il l'a maudit de mourir après 7 jours. И Парикшит Махарадж, он был в потерянности. Parikshit Maharaj se trouvait dans un état de Lost. perdu. Oui. Он не знал, что ему делать эти 7 дней, оставшиеся в его жизни. Il ne savait pas ce qu'il devait faire de ces 7 derniers jours de sa vie. И он сидел на берегу Ганги и думал, что же ему делать. Il était assis au bord du Gange et réfléchissait à ce qu'il allait ou devait faire. Бадаян Махарадж, Гурудев, он говорил о том, что змея на шее у мудреца была Майей Деви. Gurudev Bodhayan Maharaj disait que le serpent autour du cou du sage était Maya Devi. И Майя Деви, она сама по себе неплохая. Et que Maya Devi en elle-même n'est pas mauvaise. Она служанка Господа. Elle est une servante du Seigneur. И вся эта ситуация, которая произошла, это было желание Господа. Et cette situation qui est advenue était le désir du Seigneur. И Господь хотел, чтобы Парикшит Махарадж покинул этот мир. Le Seigneur désirait que Parikshit Maharaj quitte ce monde. И все, что не делает Господь, идет нам на благо. Et quoi que ne fasse le Seigneur suprême, tout nous est bénéfique. И никому не избежать этого, его желания. Personne ne peut passer outre son désir.
Кали-югу у нас есть только правдивость. Dans le Kali Yuga, il nous reste seulement la véracité. У нас нет чистоты, сострадания и медитации. Nous n'avons pas de pureté, la capacité à se concentrer, à méditer, ni la compassion. И когда Кришна ушел из этого мира, он забрал с собой дхарму, религию и гьяну, знание. Quand Krishna quitta ce monde, il emporta avec lui dharma, la religion, et ainsi que gyan, Но все le это мы savoir. можем обрести благодаря слушанию Шримад Бхагаватам. Mais nous pouvons acquérir et obtenir cela en écoutant le Srimad Bhagavatam. И единственное качество, которое у нас осталось у людей в этом мире, которому мы можем следовать, это правдивость. Et la seule qualité qui nous reste en tant que aux personnes de ce monde, c'est la véracité. И правдивость воплощение, это воплощение Господа. La véracité est une incarnation du Seigneur. И это и есть святое имя. Et elle est le saint nom. Если мы будем повторять святое имя, мы будем правдивыми. Si nous chanterons le saint nom, nous serons véridiques, nous aurons de la véracité. Итак, Парикшит Махарадж, он сидел и думал, что же ему делать. Ainsi, Parikshit Maharaj était assis et réfléchissait à ce qu'il allait faire. Он сидел в окружении 88 тысяч мудрецов, Il était assis au milieu de 88 000 sages, и так как Кали-юга началась, все были разного мнения. et comme le Kali Yuga avait commencé, tous avaient une opinion différente. И каждый мудрец говорил разные способы, как провести эти 7 дней. Chaque sage proposait une version différente de la manière comment passer ces 7 jours. Мы находимся в точно такой же ситуации, как и Парикшит Махарадж. Мы тоже потеряны. Nous nous trouvons dans la même situation que Parikshit Maharaj, nous sommes également perdus. И если даже не говорить о том, какое количество религий в нашем мире, мы можем посмотреть даже в вайшнавизме, у нас очень богатый выбор, кому следовать, кому не следовать. Sans même regarder la diversité des religions que nous avons, nous pouvons voir que dans le Vaishnavisme, il y a beaucoup de branches. Гурудев сказал, что некоторые преданные даже подходят и говорят, что вот мне Махамантра не помогает, давайте мне Лакшми мантру, Шива мантру, может быть, она поможет. Gurudev racontait que certains venaient même le voir en lui disant que le Mahamantra ne les aidait pas et qu'il leur serait peut-être meilleur de chanter un Lakshmi mantra ou Shiva mantra. Мы пытаемся следовать, но у нас не получается, и мы тогда уходим в другое течение. Nous tentons de suivre, mais nous n'y arrivons pas et nous rejoignons alors un autre mouvement. Но истина, она одна, Mais la vérité est une, и это Кришна. et c'est Krishna. И Парикшит Махарадж, он думал, что если я оскорбил одного мудреца, и он меня проклял настолько, то что будет, если я выберу сторону одного мудреца, и все остальные будут меня проклинать? Et Parikshit Maharaj pensa, j'ai offensé un sage et il m'a maudit déjà de la sorte, et qu'adviendra-t-il si je prends le parti d'un sage et que tout le reste me retombe dessus? И тогда он просто понял, что единственное прибежище он может принять у Господа. Alors il comprit que le seul refuge qu'il pouvait prendre était celui du Seigneur suprême. И он обратился к нему со словами: «О Господь, пожалуйста, помоги мне принять решение, потому что я не знаю, что для меня хорошо, что плохо. Ты единственный, кто знает это». Il s'adressa à lui avec les paroles suivantes. Ô Seigneur, je ne sais pas ce qui est bien ni ce qui est mal. Toi seul le sais, s'il te plaît, aide-moi. И эту мысль постоянно напоминает нам вайшнавы, что если мы искренне будем молиться Господу, Он всегда нам поможет. Ces paroles nous sont rappelées par les Vaishnavas, en effet, que si nous nous adressons sincèrement au Seigneur, il nous aidera. И тогда появился Шукадев Госвами.
Alors apparut Shukadeva Goswami. Но он выглядел абсолютно как сумасшедший. Il avait l'air d'un fou complet. Он был 16 лет ему было. Il avait alors 16 ans, Он был полностью обнажен complètement nu, и был потерян в материальном мире. Он Et- не знал, как с ним обращаться. et était perdu dans le monde matériel. Il ne savait pas comment il devait interagir avec lui. Но при этом, когда все мудрецы увидели его, они выразили ему почтение. Néanmoins, lorsque les sages le virent, ils lui rendirent leurs hommages. И все спросили его, какой же выход из этой ситуации для Парикшита Махараджа. Tous lui demandèrent quelle était la solution pour cette situation de Parikshit Maharaj. И тогда Шукадев Госвами он рассказал Шримад Бхагаватам Парикшиту Махараджу. Alors, Shukadeva Goswami raconta le Srimad Bhagavatam à Parikshit Maharaj. Но как он появился там? Mais comment apparut-il là-bas? Это очень интересная история, начинается она с Шивы и Парвати. C'est une histoire très intéressante qui commence avec Shiva et Parvati. Господь Шива, он победивший смерть, он бессмертный. Le Seigneur Shiva est le vainqueur de la mort, il est immortel. Но Парвати, она вынуждена каждый раз умирать, рождаться, выходить за него еще раз замуж. Mais Parvati est contrainte à mourir, après à renaître, à se marier à Shiva à nouveau. И каждый раз все было хорошо для нее, потому что она не особо помнила. Et à chaque fois, tout allait bien pour elle parce qu'elle ne s'en rappelait pas vraiment. Но, как всегда, мы знаем персонажа Нарада Муни. Mais bien sûr, nous connaissons le personnage de Narada Muni. Нарада Муни появился, и он ввел ее в замешательство. Narada Muni apparut et la rendit confuse. И он сказал, я вижу, что ты довольна своим мужем Шивой, но знаешь ли ты, что у него за гирлянда из черепов на шее? Il lui dit, je vois que tu es contente et satisfaite de ton mari, Shiva, mais sais-tu ce qu'est sa guirlande de crâne qu'il a autour du cou? Она сказала нет. Elle lui répondit non. И он сказал, что это черепа его прошлых жен. Alors Narada Muni lui dit, ce sont les crânes de ses épouses précédentes. Естественно, благочестивая жена, она будет немного обеспокоена таким фактом. Bien sûr, une épouse chaste sera assez inquiète d'un tel fait. И она пришла к Шиве, она была с поникшим лицом. Elle vint voir Shiva avec un visage abattu. Он спросил, что случилось. Il lui demanda ce qui se passait. И она ему объяснила эту ситуацию, что она обеспокоена, Elle что lui, у него были связи с какими-то другими женщинами. elle lui répondit qu'elle était inquiète de cette situation et qu'il avait des relations avec d'autres femmes. И тогда Шива объяснил ей. Shiva lui expliqua alors Он сказал, что я слушаю только Амар Катху. en disant « Je n'écoute que la Amar Katra, Амар Катха — это катха о бессмертии, рассказы о бессмертии. qui consiste en des récits sur l'immortalité. И так как он слушает эту катху, он полностью бессмертный, но она должна умирать, так как она никогда ее не слушала, она должна умирать, рождаться снова. Et parce qu'il écoute ces récits, il est immortel, mais elle, ne les ayant pas écoutés, elle doit renaître, mourir et renaître à nouveau. И тогда он сказал, что каждый раз, когда она умирала, ее тело умирало, он забирал ее череп и нанизывал на свою гирлянду. Et il lui dit qu'à chaque fois qu'elle mourait, il prenait son crâne et l'enfilait sur sa guirlande. Как бы это ни было жутко для нас, она была довольна. Si horrible que cela nous puisse paraître, elle était satisfaite. Она попросила его рассказать эти рассказы, поведать ей Амар Катху. Elle lui demanda de lui raconter la Amar Katra. Но он сказал, что это не так просто слушать Амар Катху. Mais il lui répondit que écouter la Amar Katra n'était pas une chose si simple.
Потому что каждый раз, когда мы слушаем лекцию о Шримад Бхагавате, рассказы о бессмертии, нам всегда наше тело нас подводит. Parce qu'à chaque fois que nous écoutons les récits sur l'immortalité, notre corps nous trahit. Нам хочется спать, нам хочется есть, мы выходим в туалет, что-то происходит внешне, кто-то нас зовет. Nous avons faim, nous avons soif, envie d'aller aux toilettes, nous avons envie d'aller voir ailleurs. Поэтому это практически невозможно. C'est pourquoi c'est presque impossible. Но сейчас в Индии тоже устраивают катху по Шримад Бхагаватам на 7 дней. Mais en Inde, il existe aussi des katras sur le Srimad Bhagavatam qui durent 7 jours. Как сказал Гурудев, это очень популярное занятие для зарабатывания денег. Comme disait Gurdev, c'est un moyen très populaire de gagner de l'argent. И он сказал, что даже майявади занимаются этим. Et il a dit que même les Mayavadis font cela. И люди зарабатывают большое количество денег на том, что остальные люди хотят освобождения. Et ces gens-là gagnent beaucoup d'argent grâce au désir des personnes d'obtenir la libération. Ведь действительно, если ты слушаешь Шримад Бхагаватам 7 дней, ты будешь освобожден. En effet, en écoutant le Srimad Bhagavatam pendant 7 jours, on peut obtenir la libération. И майявади, один из майявади, он трактует Шримад Бхагаватам таким образом. Un des Mayavadis interprète le Srimad Bhagavatam de la façon suivante. Он говорит, что когда мы смешиваем молоко и воду, эта вода становится такой же ценности, как и молоко. Но когда мы смешиваем, но вода сама по себе, она ценности не имеет. Il dit qu'en mélangeant l'eau et le lait, l'eau acquiert une valeur aussi grande que celle du lait, alors que l'eau en elle-même n'en a pas. И таким образом, когда мы сливаемся с Господом, мы становимся Господом. Et donc nous, en nous fusionnant avec le Seigneur, nous devenons le Seigneur. И он говорит о том, что это главная мысль Шримад Бхагаватам. Et il déclare que c'est la principale pensée, la principale conclusion du Srimad Bhagavatam. Но это не есть правда, потому что главный принцип Шримад Бхагаватам — это стать слугой Господа. Cela n'est pas la vérité parce que le principal but du Srimad Bhagavatam est de devenir un serviteur du Seigneur. У нас не может быть цели стать самим Господом. Nous ne pouvons pas avoir pour but de devenir le Seigneur. Итак, возвращаясь к Шиве, он знал, что если кто-то услышит эту Амар-катху, он станет бессмертным. Et pour revenir à Shiva, ce dernier savait que en écoutant la Amarkatha, une personne deviendra immortelle. И тогда он похлопал в ладоши, и абсолютно все звери из леса, они убежали, чтобы даже звери не услышали, он просто их прогнал. Alors il frappa des mains et chassa tous les animaux afin que personne ne puisse écouter. Все равно Шива, он сказал Парвати, что я не уверен, что ты не уснешь. И тогда он предложил ей solution. Shiva dit à Parvati, néanmoins je ne suis pas sûr que tu ne t'endormiras pas, et il lui proposa une solution. И он сказал, давай ты будешь постоянно повторить «да, да». Mettons-nous d'accord qu'à chaque fois tu répondras oui, oui. И тогда я буду знать, что ты не спишь. Alors je saurai que tu ne dors pas. Потому что Шива, он не может проверить, спит она или не спит, потому что он рассказывает катху. Parce que Shiva ne pouvait pas être sûr qu'elle ne dormait pas parce qu'il relate la katha. Потому что когда чистый преданный, он рассказывает катху по Шримад Бхагаватам, он полностью погружается в эти лилы, которые происходили. То есть он находится в этой истории. Parce que lorsqu'un pur dévot raconte la katha, il est complètement immergé dedans. Il est complètement immergé dedans et Он находится в этой истории. Lui-même, il se trouve dans l'histoire qu'il raconte.
Гурудев приводит два примера, как Бхактипрамад Пури Госвами Махарадж, он всегда говорил катху, он смотрел в пол, он прикрывал глаза, и он не смотрел абсолютно ни на кого. Gurudev racontait l'exemple de Srila Bhakti-Pramod Puri Goswami Maharaj, qui, en racontant la Katha, regardait le sol, avait les yeux mi-clos et il ne regardait personne autour. Он также любит рассказывать историю о том, как это было в Калькутском храме, и Пури Махарадж, он начал рассказывать катху, ему дали всего 20 минут, но в итоге он 3,5 часа говорил. Il aime également citer l'exemple qui a eu lieu dans le temple de Calcutta, où seulement 20 minutes furent accordées à Puri Maharaj, mais à la place, il donna une conférence de 3h30. Потому что он говорил, рассказывал, и никто не мог его остановить. Всем очень нравилась его катха, и даже Гурудев не смог его растормошить. Parce que la katha plaisait à tout le monde et il ne pouvait pas s'arrêter et personne ne pouvait l'arrêter, ni même Gurudev. Также Гурудев рассказывал о том, что в Джагадхапуре Бхактикумуд Шанта Госвами Махарадж точно такая же ситуация была. Gurudev racontait qu'à Jagannath Puri, la même chose s'était passée avec Bhakti Shanta Kumud Goswami Maharaj. Он рассказывал очень сладкую катху про Мангсингха Махараджа. Как? Мангсингх. Il racontait une katha très douce sur Mangsin Maharaj. Это царь, который забрал главные божества из Вриндавана. C'est le roi qui a retiré les principales déités de Vrindavan. И Бхактикумуд Шанта Госвами Махарадж, он рассказывал о том, как дочка этого царя была очень привязана к Радхараману. Et Bhakti Kumud Shanta Maharaj racontait comment la fille de ce roi était très attachée à Radha И Raman. он хотел выдать ее замуж, но она не хотела покидать Радхарамана. Il voulait la marier, mais sa fille ne voulait pas quitter Radha Raman. И она сказала, я приму все твои условия замужества, но только я заберу с собой Радхарамана в дом своего мужа. Elle lui dit j'accepterai toutes les conditions du mariage, mais seulement avec la condition d'emporter dans la maison de mon mari Radharaman. И тогда отец, он решил верить. Son père décida alors de vérifier, oui. Проверить, правда это или нет, насколько она привязана, потому что это божество, и она его заберет, и он тоже был привязан к нему. De vérifier si c'était vrai ou pas, en l'occurrence si elle était véritablement attachée aux déités, parce que lui-même y était attaché. И тогда он сказал, я поставлю перед тобой 3 божества, и если ты с закрытыми глазами скажешь, какой из них Радхараман, тогда я тебе его отдам. Il lui dit, je vais mettre 3 déités devant toi, et si tu es capable, les yeux fermés, de dire lequel d'entre elles est Radharaman, alors je te le donnerai. Она могла касаться божеств. Elle avait le droit de toucher les déités. Но она была очень расстроена, она начала плакать, и она поняла, что это практически нереально для нее. Elle se mit à pleurer parce qu'elle comprenait que pratiquement pas réalisable. И тогда Радхараман, он явился к ней во сне и сказал, что не беспокойся, когда ты дотронешься до меня, я тебя обниму, и ты это почувствуешь. Но другие не смогут этого увидеть. Mais lui apparut en rêve en lui disant ne t'inquiète pas, lorsque tu me toucheras, je t'étreindrai, et alors que tu toucheras les autres déités, cela ne se passera pas, ainsi tu pourras me reconnaître. И таким образом, такие истории, они не могут поместиться просто в 20 минут. Et de telles histoires ne peuvent pas être racontées en seulement 20 minutes. В итоге Бхактикумуд Шанта Махарадж, он также говорил 2,5 часа, и все слушали просто взахлеб. Bhakti Kumud Shanta Goswami Maharaj parla donc durant 2h30 et tout le monde était absorbé. Гурудев сказал, что он тогда
заканчивал школу, и даже в таком возрасте для него это было интересно, и он просто не мог оторвать свои глаза и уши от этой катхи. Gurudev disait qu'à l'époque, школу заканчивал? Мгм. Qu'à l'époque, il était au bout de, il arrivait à la fin de l'école, de ses études à l'école, mais que cela lui était extrêmement intéressant et qu'il ne pouvait pas en, euh, s'arrêter d'écouter. И возвращаясь к Шиве и Парвати, Шива приготовился рассказывать катху, все звери ушли, все хорошо, и он начал рассказывать. Pour revenir à Shiva, ce dernier commença à raconter la Katha. Les animaux étaient partis. Но на дереве рядом осталось одно яйцо попугая. Mais sur l'arbre voisin, il restait un œuf de perroquet. И как раз в это время попугайчик, он вылупился. Et exactement, pile à ce moment, le perroquet sortit de l'œuf. И так как Парвати, она постоянно повторяла «да, да, да», он тоже начал за ней повторять «да, да, да». Et comme Parvati répétait constamment oui, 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 le perroquet en fit de même. В итоге Парвати, она уснула, Et Parvati s'endormit, но попугай, он продолжал повторять «да, да, да». alors que le perroquet continuait de répéter oui, oui, oui. И тогда, в конце концов, когда Парвати проснулась, она спросила у Шивы, так а что дальше? Et quand Parvati se réveilla, elle demanda à Shiva et la suite. И Шива, он немного удивился, он говорит, как ты вообще слушала, ты же говорила «да», кто за тебя говорил «да»? Et Shiva lui dit, mais comment est-ce possible? Tu as bien écouté pourtant. Qui et tu disais, tu répondais oui, mais qui à ta place aurait pu répondre oui? И он начал смотреть, но никого в округе вообще не было. Он не понимал, что происходит. Il regarda aux personnes et il ne comprenait pas ce qui se passait. И тогда он начал рассказывать еще раз заново. Alors il raconta, il se mit à raconter de nouveau. И она еще раз засыпала, и так повторялось несколько раз. Parvati s'endormit et cela se répéta plusieurs fois. И таким образом потом он увидел попугая, Après, vit le perroquet и он очень сильно разозлился, как Шива обычно. et il se mit dans une colère terrible comme c'est propre à Shiva. И тогда он взял свой трезубец и начал гоняться за попугаем. Alors il prit son trident et se mit à chasser ce perroquet. Но попугай он-то летает, и ему было сложно его словить. Mais le perroquet vole et il lui était difficile de le capturer. И в Индии раньше, так как не было фенов и так далее, девушки, они сушили волосы просто лежа на солнце. Et à l'époque, comme il n'y avait pas de sèche-cheveux, les jeunes filles séchaient leurs cheveux au soleil. И жена Вьясадева, она просто лежала на солнышке и сушила свои волосы. L'épouse de Vyasadev était allongée au soleil et séchait ses cheveux. И этот попугай Шука, он просто влетел в ее рот. Он влетел в ее рот. Et le perroquet Shuka rentra dans sa bouche. И Шива, он начал кричать на жену Вьясадева. Et Shiva se mit à crier à la femme de Vyasadev. Он не мог ничего с ней сделать, потому что попугай был внутри. Il ne pouvait rien faire avec elle parce que le perroquet était à l'intérieur. И тогда вышел Вьясадев, и он спросил, что случилось. Alors sortit Vyasadev et demanda ce qui se passait. И Шива ему объяснил. Shiva lui expliqua. И тогда Вьясадев, он спросил, ну ведь попугай, он же выслушал Амар Катху, это рассказы о бессмертии, это значит, что он бессмертный, ты не сможешь его убить. Et Vyasadev lui dit que le perroquet avait écouté la Amarkatha et qu'il était donc invincible et que Shiva ne pourrait donc pas le tuer. И тогда он сказал, да, это моя ошибка, ну ладно, тогда я не буду его убивать. Shiva avoua alors l'erreur qu'il avait commise et décida donc de ne plus le chasser. И 13 лет Шукадев был в утробе матери, он сидел там. Et pendant 13 ans, Shukadev
resta dans le sein de sa mère. И тогда просто Витика, там, мать, она просто не могла вынести настолько долгую беременность. Mais Vitia n'était plus en état de supporter une grossesse si longue. И Вьясадев, он начал говорить с сыном, он попросил его, пожалуйста, выйди из утробы матери, потому что она может умереть. Vyasadev s'adressa alors à son fils en disant Shukadev, s'il te plaît, sors parce que sinon ta mère va mourir. И тогда Шукадев сказал, нет, я не хочу выходить, потому что снаружи Майя. Shukadev répondit non, je ne veux pas sortir parce qu'à l'extérieur c'est Maya. И, естественно, для Вьясадева нужно было сохранить жизнь Витики. Mais bien sûr, Vyasadev devait garder et maintenir la vie de sa femme. И он еще раз обратился к нему, ну что же делать? Et il s'adressa à lui encore une fois en demandant mais que faire alors? И Шукадев, он ответил, что я боюсь, Shukadev dit j'ai peur de Maya. поэтому иди к Господу и попроси, чтобы он убрал Майю на какое-то время, пока я буду рождаться. C'est pourquoi va voir le Seigneur et demande-lui d'enlever Maya pendant que je viendrai au monde. И Вьясадев, он пытался это сделать. Vyasadev eut peur de faire cela. Но Шукадев, он сказал, что Господь, он всегда выполняет желания преданных, поэтому пойди просто и попроси. Mais Shukadev lui répondit que le Seigneur exauçait toujours les désirs de ses dévots, et c'est pourquoi qu'il aille tout simplement et lui demande. И тогда Вьясадев, он пришел к Господу и объяснил ему ситуацию, и попросил, пожалуйста, для того, чтобы сохранить жизнь моей жене, пожалуйста, убери. Alors Vyasadev vint voir le Seigneur et lui dit pour maintenir, pour que ma femme reste en vie, s'il te plaît, enlève, retire Maya. Но Господь, он сказал, ну как же, я же сотворил этот мир с помощью Майи. Если я уберу Майю, полностью весь мир, его не будет. Mais comment, le Seigneur répondit, comment puis-je faire cela? J'ai créé tout ce monde avec l'aide de Maya. Si je retire Maya, il n'en restera plus rien. Но тогда он все-таки нашел выход из ситуации, потому что это Господь, он может все. Mais il trouva tout de même une solution parce que c'est le Seigneur et rien ne lui est impossible. Он делает невозможное возможным, и возможное невозможным. Il rend l'impossible possible et le possible impossible. И тогда он сказал, на примере того, как мы, допустим, можем дотрагиваться до огня, очень быстро, когда у нас есть свечка, мы проводим рукой вот так. Et il donna l'exemple que nous pouvons toucher le feu, par exemple avec une bougie, en passant la main près de la flamme rapidement. То есть, если мы делаем это быстро, ничего с нашей рукой не будет. Но если мы просто ставим ее на огне, тогда, естественно, она будет гореть. Si nous le faisons très rapidement, rien ne nous arrivera, mais si nous laissons notre main sur le feu, elle commencera naturellement à brûler. И таким образом, если убрать на долю секунды Майю, ничего не разрушится. Et ainsi, en retirant Maya pour une fraction de seconde, rien ne sera détruit. И тогда Господь сказал, хорошо, на то время, когда горчичное зерно, оно падает издалека на рог коровы, на это время я уберу Майю. Откуда падает? Как бы издалека. Ну, не близко положить, а издалека, если ты кидаешь зерно горчичное на рог коровы. Le Seigneur dit, d'accord, j'enlèverai Maya pour le temps que met une graine de moutarde jetée d'une assez bonne distance à atteindre la corne d'une vache. И тогда он убрал Майю, и в этот момент родился Шукадев Госвами. Il retira Maya et Shukadeva Goswami vint au monde. То есть ребенок, он сразу встал и побежал в лес. C'était déjà un enfant qui se leva et courut dans la forêt. И Вьясадев, он начал кричать, сын, но сын просто убежал. Vyasadeva l'appela mon fils, mais Shukadeva était parti. Шукадев, он не был никак связан с Майей, он не понимал, как взаимодействовать с этим миром.
Shukadeva n'était nullement lié à Maya et c'est pourquoi il ne savait pas comment agir et interagir avec ce monde. И когда он пробегал часть озера, там принимали омовение девушки. Lorsqu'il passa près d'un lac, des jeunes filles s'y baignaient. Несмотря на то, что он был подростком, он был полностью обнажен, они чувствовали стыда, когда он пробегал рядом. Et malgré le fait qu'il était adolescent et complètement nu, elles ne ressentirent pas de honte lorsqu'il passa près du lac. Он полностью чистый. Il était absolument pur. Но когда Вьясадев, он бежал за ним, он пробегал мимо того же озера, тогда они почувствовали стыд, и им было совсем неловко. Mais lorsque Vyasadev qui courait derrière lui passa près du même lac, elles ressentirent de la honte et se trouvaient dans un état, dans une situation embarrassante. И поэтому Вьясадев из этой ситуации он задержался, и он потерял Шукадева. Et à cause de cela, Vyasadev a dû ralentir et il perdit la trace de Shukadeva. Но потом, спустя какое-то время, жили в этом лесу, они пришли к Вьясадеву. Après un certain temps, les bûcherons qui vivaient dans cette forêt vinrent voir Vyasadev. И они сказали, нас беспокоит какое-то очень странное привидение. Оно почему-то обнаженное, и оно как бы ходит здесь везде. Et ils lui dirent, nous sommes dérangés par un fantôme qui se promène tout nu dans les environs. И они действительно были уверены, что это привидение. Et ils étaient persuadés que c'était un fantôme. И тогда Вьясадев, он спросил, хорошо, как оно выглядит? Alors Vyasadev demanda, bien, et comment И так как Вьясадев, он уже слушал Шримад Бхагаватам, он читал Шримад Бхагаватам, он дал им одну шлоку, мантру, и он сказал, повторите, и тогда привидение, оно уйдет. Et comme Vyasadev connaissait et lisait le Bhagavatam, il leur donna un shloka avec lequel, en prononçant lequel, ce fantôme pourrait s'en aller. И тогда они начали повторять, но это имело обратный эффект. Шукадев, он наоборот начал прыгать и беспокоить их, и даже хватать каждого. Mais lorsqu'ils prononcèrent ce produit, Shukadev commença à sauter et à saisir les bûcherons. И он с сумасшедшими глазами спрашивал, откуда ты узнал эту шлоку? Avec des yeux de fou, il leur demandait, mais d'où connais-tu ce shloka? И тогда они сказали ему, вот, Вьясадев, он сказал, и тогда Шукадев, он сам пришел к отцу. Les bûcherons lui répondirent, c'est Vyasadev qui nous l'a donné. Et alors Shukadev vint de lui-même voir son père. И тогда Вьясадев ему тоже рассказал Шримад Бхагават. Et à ce moment, Vyasadev a le Shrimad Bhagavatam. Таким образом, когда мы просим Господа что-то сердцем, Он всегда нам помогает, Он всегда нам дает выход из ситуации. Et il en découle que lorsque nous demandons quelque chose au Seigneur avec sincérité, il nous aide toujours. И даже дерево, как я с вами рассказывал Парикшиту Махараджа Шримад Бхагаватам, оно тоже осталось бессмертным. Même l'arbre sous lequel Shukadeva Goswami racontait le Shrimad Bhagavatam à Parikshit Maharaj était devenu immortel. Это видеть сейчас, потому что это дерево баньян. Cela est visible même maintenant parce que c'est un banyan. И время, когда Шукадев рассказывал Шримад Бхагаватам, ему было 16 лет баньяну, этому дереву. À l'époque, lorsque Shukadeva racontait le Shrimad Bhagavatam, l'arbre banyan avait 16 ans. И когда дерево баньян 16 лет, он начинает пускать корни сверху. Sверху? Lorsque l'arbre banyan atteint l'âge de 20 ans, il commence à pousser des racines vers le haut. Tout le monde connaît comment ressemble un banyan. Но у этого дерева у него нет корней сверху. То есть он остался абсолютно вечным 16-летним деревом. Mais cet arbre-là,
n'avait pas de racines en haut, il resta toujours avec l'âge de 16 ans. Таким образом мы видим, что это действительно правда, что это не выдумки, Et nous voyons ainsi que cela est véridique, que cela n'est pas quelque и что Амар Катха, она имеет силу. chose a une force. Говорю прямо.